Всем привет, друзья! Выехали с отцом в такое красивое живописное место. Пока я расставлял жерлицы, отец уже поймал одну щучку, кило 200. Значит, рыба гуляет. Будем пробовать ловить. Давайте начинать. Не забудьте подписаться на канал. Всем приятного просмотра. Взяли первую щучку. На балансир взялась. Где-то в районе килограмма. Кило 200. Есть. Мелковатая, но на живца пойдет. Работала жерлица. Второй раз уже. Первая холостая была. А? Не мотает. Хорошая была. Красавица.
она всю зиму не клевала. Переваливайте, сравнил двухозимый. Сразу чувствуется. Укушена хоть?
укушено? Ну если укушено, то может быть и окунь. Вот такую плотвичку окунь хватает. Пускай Ну стоит. давайте. Действуйте. Главное, что работает. А? Главное, что работает. Ну конечно. Главное, что понятно есть. Понимаешь, Да, да. правильно.